Всем привет, друзья! Hi everyone! We're in Florida now. It's hot. Hi. Hi. Let me hold this. Tell something about situation because people watching and Oh, okay. You guys know there's a hurricane coming, but we're in the very middle of the state, so it won't be too bad here. We're not near the beach, so that's good. And right now it's clear, lots of blue sky, so later today it'll get rainy. Yeah, I will interpret a little bit. Мы во Флориде, и вас Сара приветствует. Это наши близкие друзья. И вы слышали все об урагане, который надвигается на Флориду. Но мы в середине штата, Орландо находится в середине штата. Мы где-то еще час на север от Орландо находимся. Поэтому, возможно, будет дождь, но посмотрим, что будет. Но сегодня наше видео немножко на другую тему. Сара, я хочу, чтобы она поделилась. Она христианка, она уверовала из мира, она не родилась в христианской семье. I'm sharing a little bit about your story. И она воспитывает, они вместе с мужем Иеном воспитывают 5 детей. Старшему 16. И вы можете задавать вопросы какие-то. Вот. И она поделится, мы с ней утром готовили немножко, и она поделится насчет, почему нужно делать homeschool, и в этой стране вот как сохранить детей своих. Okay, go ahead. It's about, it's rainy. A little bit, yes? Started raining. Немножко начался дождь, но его не видно. Здесь вид очень хороший, view сзади, я потом чуть-чуть покажу. И мой первый вопрос Саре, почему она считает, что нужно делать homeschool? And I interpret already my question about why it's your opinion, it's better to do homeschool with your kids. For me or just in general? In general a little bit, and for you. Okay. How did you get? Yeah. I think especially in the United States, to homeschool because it's legal and it's an option, it's worth praying for. Я думаю, что здесь в Америке, поскольку домашнее обучение является, официальной частью, то есть оно легально, одобрено законом, почему бы не воспользоваться этим, не начать молиться об этом? I think too, because Scripture says we should teach our children when we rise up, when you're walking around. That because homeschooling is an option, it's a good way to fulfill that command. It's not the only way, but it's a good way. И поскольку есть повеление, что научай детей, когда идешь дорогою, когда встаешь, в любое время, домашнее обучение — это один из хороших путей исполнить эту заповедь. And the purpose of public schooling, that's not said directly to families, but the purpose is to separate children from their parents and teach them what the government wants you to know, apart from what your parents want to teach the children. И Сара говорит, что вообще цель публичных школ, общественных школ, это не столько, чтобы там помочь семьям или родителям, а чтобы взять контроль над детьми, обучать их тому, что хочет государство, чтобы их обучали. And for us, my husband and I decided to sacrifice having 2 incomes and only rely on his income so that I could teach the children at home. И мы решили, пошли на такую жертву, что мы решили обучать детей, имея только один источник дохода, то есть заработок мужа. И Сара решила не работать для того, чтобы обучать самой детей. Вы сейчас свидетели, что потихонечку дождь raining so hard now. Да, дождь усиливается. The sky is so blue over there. So, I'm not a teacher, I don't have a degree. Да, я не учитель, у меня нету степени, чтобы я училась на учителя.
But I love my children and I love to learn. So when I decided to homeschool, I knew that I would be renewing my own education in order to teach them. Да, и я не учитель, но я не профессионал, но я решила все-таки обучать детей, потому что я их люблю. И я поняла, что обучая их, я буду обновлять свои знания тоже. When you send your children to school, maybe public school or private school, there will be one teacher, maybe a helper, and many children, 20, 25. But me, I only have 5 children, so it's 1 teacher to 5. So it's very small ratio. Ну, польза от этого, то, что ты отправляешь, когда своего ребенка в публичную школу, в общественную, или там 20 учеников и 1 учитель, как бы, ну, где там внимания хватит. А здесь я одна учительница и 5 моих детей, как бы больше внимания каждому. And then when I teach them, God teaches me to be patient, to love them sacrificially, because sometimes children are not lovable. They are sinners and they disobey, and small children are very wiggly, but because I believe that this is what God is asking me to do, I can put up with those things and train my children and work together. Does that make sense? Yeah, I understand. И когда я обучаю детей, это не так-то просто. Я где-то сама, ну, как бы научаюсь любить их, научаюсь терпению, потому что дети, они все еще грешники, кто-то из них не слушается, и кто-то из них что-то не хочет делать. Но это как бы повеление Бога, то, что я должна учиться и терпению, и мудрости. This is our, I think we decided, 12th year homeschooling. And when I started, there were not very many homeschoolers. A lot, but not very many. Now, so many people are homeschooling. I never feel alone. Like, there are always people I can ask in person, or I can go on the internet and find people to help. So even though I'm not a teacher, there's so many people and resources to equip me. Когда я начинала хомскулить много-много лет назад, делать домашнюю школу, то не так много людей делали это. А сейчас уже вот в течение всех этих лет, это уже больше 12 лет, столько материала, столько ресурсов. То есть можно снарядиться по полной, чтобы обучать детей, и через интернет можно найти, и другие родители, которые занимаются этим, могут поделиться своими ресурсами, знаниями. And if you're not a native English speaker, there are many resources now being translated into Russian and French and Spanish, even Chinese, to help, people who English isn't their first language to be able to teach at home. And there are even options where you don't have to be the teacher, you can be the facilitator, so your children can learn in English over the internet or through books, and you are just guiding them. И здесь хороший совет для тех, кто-то писал комментарий, что если, например, английский язык не твой первый язык, и некоторые родители как бы боятся обучать детей, говорят, что ну как я их английскому научу, если сама не понимаю. Уже очень много материала переведено, во-первых, на русский язык, на испанский, на французский, ну на разные языки, даже на китайский. Во-вторых, ты можешь не обучать сама или сам, но можно предоставить помещение, сделать, ну как, у себя предоставить помещение, чтобы несколько групп приходили, учились. Я знаю, Сара так делала в Калифорнии, кто-то был учитель. Либо можно купить готовую программу, просто быть тем, кто направляет детей, но не учителем. What is, I think, the most valuable part of homeschooling is that my children and I and my husband, our hearts are knit together as a family, and my children come to us first. They don't first go to their friends or a peer for help or advice, and that took time to, build a relationship with our children.
which is valuable, especially when they have questions about their faith or about the world around them, or cultural things that are not so good in the United States. It's important that they ask us first before going to a friend. И как бы польза от того, что они дома, польза, что, например, когда дети встречаются с какими-то вопросами, то первым делом они идут спрашивать нас. Как бы наше мнение считается с нашим мнением до того, как их научил бы кто-то другой, какие-то друзья или непонятно какие люди с улицы или там со школы. То есть польза в том, что мы имеем влияние на своих детей. And a lot of people think, oh, if you're homeschooling, your children won't interact with other people, which is not true. Да, некоторые думают, что если дети учатся дома, то они не будут так общаться с другими людьми, будут более замкнутые, но это на самом деле неправда. We meet once a week with other students for co-op classes. Да, есть такие co-op классы, когда несколько семей собираются раз в неделю и встречаются там. And we do a choir with other homeschoolers. Да, мы там занимаемся пением, хором. Speech and debate club. They do classes, cooking classes, so many things. И столько всего, что они там делают вместе, обучаются готовить, обучаются, как говорить на публике, дебаты, в общем, разного рода вот такие вот, не только вот, skills, разные способности развивают. But in the end, what I think is most valuable for us is if we sent our children away, then somebody else would be responsible for teaching them and disciplining them, and they would spend, especially at public school, 8 hours away, 5 days a week, away from us, and then we have much shorter time to teach them about their faith, about the Bible, about how to apply it to their life and use it. Да, и самое ценное, что то, что когда мы дома обучаем, это то, что, вернее, когда они идут в общественную школу, ты их отсылаешь от себя на 8 часов в день, и за неделю это 40 часов. Это очень, много времени, их кто-то другой обучает непонятно чему, и у тебя остается очень мало времени, чтобы обучать их насчет их веры, насчет других каких-то ценностей, вкладывать в них остается мало времени. And at school, children, especially public school, they'll learn things that really are not useful. They'll learn, to listen for the bell and go to the next class, and how to sit and take attendance, and then other social things. So their time is not well spent. What they accomplish in 8 hours at a school, I can do in maybe 2 by teaching history and all the subjects very, very well. И в школе, она считает, что в школе дети тратят очень много времени впустую. То есть их обучают не очень нужным вещам, как, например, как правильно реагировать, когда прозвенел звонок, вовремя пойти, вовремя прийти, как сидеть. В общем, таким вещам, которые не так важны. И 8 часов тратить на то, что она говорит, я могу за 2 часа более эффективно их обучить, например, каким-то историческим событиям, какой-то, чему-то более важному. Anything else? Yeah, you shared a lot in the morning. I forgot. I know. Yeah. For example, you mentioned once about keep this about what they spending time in school and do not get enough. How to, for example, save money, how to raise maybe animals, chicken or something. Oh, yeah. Mm-hmm. Yeah. I think because we spend, our time is very, what's the right word? Very condensed. I can teach a lot in a short amount of time because I don't have to teach to a huge group. Then we have other time to learn things like my girls are keeping chickens. They learned how to train our dogs. They
Graham is teaching himself like 4 different languages. They've learned to have small business. Let me interpret. Сара говорит, что поскольку она экономит время на обучении, вот то, что в public school учат много ненужных вещей, то здесь, поскольку у них есть лишнее время, они важные вещи проходят быстро, то у нее есть экстра лишнее время, где она может обучать детей, как выращивать, допустим, растить курей. Они держат на бакьярде курей, гусей, и за этим смотрят дети. Я видела, как дети собирают яйца, приносят домой, моют, кладут в холодильник. То есть они сами косят траву вокруг, ну, всякую работу делают. И старший сын, помимо музыки, он изучает еще 4 языка, то есть самостоятельно изучает. Вот. И он еще учится, как делать бизнес. Еще, I remember he's selling some garden stuff. Он выращивал рассаду и продавал, органик рассаду продавал. То есть они его учат, как зарабатывать деньги. I remember also on garage sale he's selling cookies. Да, когда мы делали гаражки в Калифорнии, Грэм продавал эти печенья, продавал печенье, мы так смеялись. Никто не мог пройти мимо его печенья. Да, поэтому она говорит, что есть экстра время, потому что в общественной школе учат много таким вещам, которые не очень нужны, как, например, кем ты себя чувствуешь, мальчиком или девочкой, добиваться своих прав, ну, какие-то вещи, которые вместо того, чтобы учить, как экономить деньги, как работать своими руками, как готовить или там выращивать животных, то есть то, что в жизни пригодится. And they've learned a lot about how to run just a general household. So they know, that you have to take care of your car, how to change the tires and the brakes and the oil. Because they work alongside us, and they see us doing things like in the kitchen or how to clean the bathroom properly, how to do laundry. It's amazing. When I went to college, I didn't know how to do those things because I was so busy at school and then doing things with my friends that it wasn't a natural part of life for me to learn, and so it was a big shock. Она говорит, как я обучалась, она сама училась, она выросла в нехристианской семье, неверующих, и она говорит, когда я пошла в колледж, был для меня большой вызов и шок, потому что я не умела готовить, я не умела делать лаундри, я не умела стирать, потому что мне нужно было этому учиться уже по ходу, потому что я была очень занята в школе, у меня не было времени всему этому обучаться. А мои дети, они учатся, как менять там шины на машинах, как менять масло, или там как тормоза чинить, или как правильно чистить ванну, или как правильно белье закладывать. То есть у них есть больше времени вот этим всем домашним делам обучаться. И я по своим детям тоже хочу сказать, я тоже вот обучала детей в homeschool, они по дому все умеют делать, очень много и готовят, и вовлечены в домашние дела, потому что, я за них не переживаю, они могут и огороды выращивать, вот мы делали ремонт в Миннесоте, полностью дети мне помогали, все умеют, то есть не боятся работы. I agree. And they don't care about a lot of things that I noticed other schoolers care about. They want to look nice in their clothes, but they don't have to have the new stuff. They don't have to have all the new video games. And it's not because we've said, those things are bad, but it's because it's just not important, because it's not in front of them. Their friends aren't, you know what I'm saying? Yeah. There's no pressure for them to conform to those things. Instead, they're happier with little. And if they have friends who have video games or the latest whatever, then they can go and enjoy it with those friends. But they see it as, that was fun, I got to use it for a little while. But then they don't come home and say, I need all that. Yeah. Да, и она говорит, что вот когда они в школу ходят, им нужно быть как все, одеваться, иметь дорогую одежду или что-то. А здесь они как-то, обходятся простым. Не то, что мы им там запрещаем, просто есть игры, есть, нету там, пошли с кем-то поиграли, ценности немножко другие вкладываются, и они сильно не переживают. И я хочу, чтобы Сара немножко поделилась о ее ценностях.
И немножко скажу о ней, что ее муж и в Калифорнии работал на компанию Apple, то есть, ну, как бы престижная такая компания, и он бы мог бы, ну, вот его жена должна быть очень модная, такая стильная, как в понятии наших людей, когда надо обязательно одеться, супер-пупер такое все дорогое, там, или модное, или брендовое. Она очень свободна от этого, и она может носить там очень простую обувь и довольствоваться малым. And share me about your priorities, about your life. I mean, you are not like looking for expensive clothes or, you know. Oh, well, yeah. you and Ian, for example, it's more important for you guys to invest some money maybe to buy a Bible in poor countries to someone else. Yeah, because I think we're not perfect, so don't hear that. Мы, конечно, несовершенные, но we like to have nice things when it's possible. Yeah. But at the same time, it's not that important to us to keep up with everybody else. То есть для нас нету цели гнаться, ну, соревноваться с кем-то. Если кто-то что-то приобрел, срочно приобрести то же самое, то есть нет такой цели. Yeah. So when we aren't spending money on expensive things or things that are unnecessary, we're able to support more missionaries, support our church, and it doesn't feel like it's not like this, oh, that was so hard to give. It's easier to give. Когда мы меньше концентрируемся на себе, ну, стараемся жить проще, то у нас больше возможностей жертвовать, поддерживать каких-то миссионеров, какие-то проекты или нашу церковь. И не так, что вот дать, чтобы оторвать от сердца, то есть давать свободно. Yeah. And then our children see that. They see us giving sacrificially, and they want to do the same thing. И наши дети видят, это является примером для них. Они видят, когда мы жертвенно отдаем, что-то отрывая от себя, то этому они тоже обучаются, и в будущем они, ну, думаю, что тоже будут так делать. Yeah, just the other night, Graham and I were at a youth meeting, and they were sharing about a fellow student who was having a surgery, and the family was struggling to finish paying for the bill, and nobody even asked. He just took his wallet out, Graham, and just gave everything that was in there. And I said, you want to put everything in? And he said, I don't need it. Ну, например, вчера мы были там на одной встрече, где озвучена была проблема, что там нужны деньги, чтобы заплатить там за кое-какие биллы после операции. И сын просто вытащил свой кошелек и выложил всю наличку, которая там была. Я ему говорила, ты хочешь отдать все? Он говорит, да, мне это не нужно. То есть он легко отдал это все. It's like, how I show this. You're saying more than I'm saying. Он говорит, ты говоришь больше. In Russian it's usually more. Yeah. Он говорит, ты говоришь больше, чем я говорю. Я стараюсь ответить. Ну, я от себя добавлю, что когда мы приехали в Америку 9 лет назад, Сара и ее семья, это были те американцы, которые нам помогли освоиться в этой культуре. Мы сразу отдали детей тоже в общественную школу. I'm sharing about you help us when we about. That's crazy. Да, и это было, только приехали, например, мы отдали детей в школу сразу, она говорит, не отдавайте их в школу. Мы говорим, почему? Она объяснила, почему. Ну, то есть очень много полезного мы получили, будучи в американской церкви, видя их жизнь, ну, то есть мы тесно общались, как говорится, бок о бок, наши дети вместе росли, прививали одинаковые ценности и стали очень родными. И 3 года назад они уехали из Калифорнии, и казалось, это так, далеко мы будем друг от друга, но вот Бог так распорядился, что мы оказались в часе езды друг от друга, где мы будем жить, даже меньше, куда мы собираемся заехать. Вот. И вот так вот друзья американцы становятся очень близкими, ближе, чем родственники. Да, и вот то, что приехали сюда, наши русскоговорящие, я считаю, что должны вливаться в американскую культуру, полюбить этот народ, найти друзей, тех, кто любит Бога, и быть частью этой культуры, этой страны, чтобы не быть как каким-то инородным телом, а любить эту страну и принимать ее.
Поэтому спасибо за то, что вы посмотрели это видео, поделитесь, я ободряю вас, чтобы вы были с вашими детьми как можно больше и оказывали такое положительное влияние на них. Пусть Бог благословит. Так что оставайтесь с нами на связи. Бог даст, мы вечером покажем еще видео насчет погоды. Всего доброго, всем пока-пока.